которые находятся вдоль дорог. Но я скажу так, что снегопад, который выпал, последний, последний снегопад, накопление снега было настолько большим, что его убрать куда-либо, или на озоны, или в другие места, просто невозможно. Объемы составляют не то, что десятки тысяч кубов, они составляют сотни тысяч. Поэтому, конечно, это возникло, и по улице Харьковской. Мы очищали остановки по улице Героя Сталинграда, улице Шайца Лужпы. Там были закреплены непосредственно другие коммунальные предприятия. А что касается лавины, это предприятие, насколько я знаю, закреплено за... Она в свое время при строительстве этого магазина устанавливала, устанавливала светофорный объект. І е, э, по її просьбі просьбе е, э, організована остановка... Куди выходим? Блин, Чесно скажу, що у меня настолько наверное, душа. Е... Э...